Привет всем, Альмера G15 опять у нас. В общем, у нас появился скрип при отпускании, короче, педали тормоза, такой скрип противный. Вот. Смотрел, короче, скрип этот идет из заднего барабана у меня. Вот. Я на работе, поэтому времени ни хрена нету. Вот. Я посмотрел, что-то ролик там какой-то, что-то кто-то там снимает барабан, там что-то смазывает, я не знаю, короче, я вот заехал сейчас, это самое, купил смазки. Вот. Сейчас переключусь. Вот, мне обошлась она. Где тут? 170 рублей. Еще ни хрена не видно. О, так. Вот такая вот смазка, силиконовая смазка. Вот. Так, сейчас мы ставим эту штучку. Так, трубочку. Там между барабаном, короче, есть отверстие такое. Между ним дунем сейчас. И с этой стороны точно так же. Вот туда вот. Нет времени, короче, колупаться с разборкой барабанов. Вот. Поэтому по-быстренькому сейчас. Так, сейчас затестим, будет скрип или нет. Так. Все, скрипа нету. Все, отлично. Вот так по-быстренькому мы дело это забрызгали. То есть, ну, вообще нет сейчас времени заниматься этим, разборкой, еще там чем-то. Вот, остановился тут в частном секторе по-быстрому. Забрызгал все это дело и поехали дальше. Потом со временем, возможно, я это сделаю, там, отремонтирую как-то. Вот. Ну, это, опять же, наверное. Короче, всем добра, ребят, подписывайтесь на канал, обязательно подписывайтесь на канал, то просмотры есть, ну, подписчиков вообще нет. То есть, для вас что это, кнопочку нажать, подписаться, то есть, есть этот канал в подписке или нет, то есть, у вас это никак не поменяет вашу жизнь. Число подписчиков, мою жизнь, точнее, мое финансовое положение поднять может. Так что, ну, в будущем там я на это надеюсь, что будем там работать с рекламами каким-нибудь. Вот. Так что вот так вот. Ребят, всем добра, всех обнял. Пока.